Попытаемся снять верхнюю панель газовой плиты. Много там винтиков? Главное не забыть потом, откуда какой винтик ты скручивал. Раскручивал. Все равно что-то держит. Держит впереди. Тут нас ничего не держит. Держит передняя панелька, которую нам надо отремонтировать. Нет. Теперь, наверное, надо толкнуть вперед, как сейчас в тот раз. Она, ага, ты там снимаешь, она там на место садится. Вот так тоже бывает. Вуаля! Крышку сняли. Теперь вот так просто снимаем переднюю панельку. Вот эту вот полосочку, которая при недолгом использовании плиты просто расплавилась. Если
Видео? Ну, что нас это было?